Видео от интернет-магазина Shopness.ru. Перед нами комплект микронаушников магнитного типа с кнопкой-кашалкой, или как ее еще называют, кнопкой-пищалкой или секретной кнопкой. Из чего же он состоит? Он состоит из индукционной петли, которую вы одеваете на шею, от которой идут три провода, один из которых идет на солевую батарейку, второй на ваш телефон с выходом 3,5 мм. Обратите внимание, что работает абсолютно со всеми телефонами, в том числе с айфонами. Третий провод — это провод выносной, который может крепиться в рукаве или абсолютно в любом месте вашего тела. На нем находится микрофон и кнопка кашалка. Когда вы нажимаете, ваш собеседник слышит определенный звуковой сигнал. Зачем же нужна эта кнопка кашалка? Когда вы находитесь на экзамене, у вас не всегда есть возможность сообщить вашему собеседнику, какой именно билет вам диктовать. Когда ваш собеседник диктует вам билет, на нужном билете вы можете нажать кнопку. Вам не нужно чихать или кашлять, или что-то еще делать в этом роде. Нажимаете кнопку, собеседник понимает, что это именно тот билет, который вам нужен, и начинает его читать. Это извлекатель, это инжектор. Так выглядит подключенная версия микронаушников с кнопкой кашалкой. Перед экзаменом берете магнит 3 на 2 мм, вставляете его во внедритель. Внедритель подносите к уху, вставляете в ухо, переворачиваете. Из него у вас выпадает магнит и падает вам на барабанную перепонку. Заходите на экзамен, разговариваете с вашим собеседником, он вам все надиктовывает, сдаете успешно, выходите, подносите извлекатель к вашему уху, магнит вылетает. Не бойтесь, что микронаушник может остаться у вас в ухе, так как, посмотрите, он легко, элементарно, с хорошей легкостью вылетает из вашего уха. Видео от интернет-магазина Shopness.ru. Желаем вам успешно сдать все ваши экзамены.